сразу вкинем ручку хай вона кваситься вода вода не дуже гаряча ну вона буде розмягчена така поки я собирати, но вона тепленька буде Та захотел нагревать дуже. так, что мы имеем короче, тут ползункового типа ручка Дивился в интернете, крутил вертел, хотел купить, но цена касается 500-550 гривен думаю, ну я нахрен поставлю эту ручку, чтобы была чем она меня прельстила что она оказалась made in USA. я тут трохи модернизировал, то есть 2 стоп, переключатели, попаяв провода, поводил два провода на 2 стоп, три провода приключения света. Ну, я же могу использовать его совсем по другому назначению, там какой-нибудь какой, -нибудь, какой -нибудь стояночный свет или аварийка. Ну, в общем, Вже, що мені придумається. Для початку його треба буде завести сюди, поки я не знаю, де його кріпить, зараз ми подимося ручку, ручку взяв отаку новеньку. Смажем. Понятно что тут дурь включать не надо, надо газ лёгенько нажимать, потому что пластик, пластмассовое, может поломаться. Сейчас что-нибудь будем изобретать. Удастся уже будет готовый блок. И хай лежит до весны. Ну потом конец собирать. Но это ж мрак. То ты не найдешь, то ты не найдешь. Так, а это тут конечно интересно. Как же оно должно заходить. Трос я смазал маслицем, Все тут нормально. Так, и кто так. Теперь, наверное, вот так. И вот так. Ставим сюда. Здесь. хорошо видно внутренность я попаял видно провода Тотарцю сюда Наличечко. у нас получилось вот а так буду заходить а так заходить плотненько, никогда. Ну а там дальнейший трос пида на пружине, на пружине в самом карбюраторе. А, оно выскочило. Ну ладно, то я уже поправлю, не буду. Надо терять, выскочив трос с оболочки это подтянуть. Хай будет так. Так, значит, ставим пока, поправляем аккуратно все. Оставляем на саму ручку. Ну, да, точно, надо попасть в него. Он еще не хочет. Да, не так-то... Не так-то просто. Так, кажется... Кажется, что сюда дало. Сейчас закрепим Вот так примерно я буду Сейчас наживим и все поправим Легенько наживляем Конечно, ручка это удобная имеется в виду, что как ползункового типа там надо наворачивать в два, чуть ли не в два обхвата. Она не хочет сразу поднимать просто на заслонку. Так, сейчас подтянем трошки. Надяхан. Офигенно заработал. А переключатель я не пробовал. Ну, конечно, можно было потом, так как я уже ее забрал, еще не заработать. Что не сделать сразу? Так, подтягиваем Ставим примерно руль Как он должен быть И у нас... Хорошо, да, упор есть Просто, я скажу, классно не буду я потому что оно, тогда трос выскочит или опять надо будет разбирать так оставляю я таким образом сейчас затягиваю Ой, это. получше. Каждый раз думаешь, чи правильно забрал, чи все сделал так, как надо, чи можешь что-то І не так. Так, будемо дивитися далі. Значить, у нас газ, в принципі... В принципі, угадали. Так, дві стоп все срабатує. То я потім перепровірю. это вообще повороты. Они работают хорошо. Значит, следующий у нас ставится обогатитель воздуха. Значит, у нас вот такая крышечка. Нам нужно сюда. А вот так. Тросом. Ну трос я не ставлю пока. Трос есть. Трос у нас есть. Не надо еще смазывать. Это я потом поставлю. Так, шайбочка такая распорна. Закрываем крышечку. Петра и крышечка закрывается. Она тут такая натых. Так и сейчас это дело. Попробуем закрутить. мне составить труда открутить болтик да Очень хорошо значит на этих планетах юпитерах ну, так, подтяну, на юпитерах на планетах до себя обогащение а на 49 наоборот Ну все сюда трусик выставится. теперь нам надо поставить переключатель света, чтобы он никому не мешал. Хотя, конечно, он классно был бы вот тут. Весь пульт и блок. Попробую переставить ли он в картину Маслом Тоже такая задрочка, вечно эти гаечки я уже и потерял Ну бляха-муха уже упало, все. Ладно, надо брать. А, не сюда. Так. Сейчас попробуем вот таким макароном. Что-нибудь получится, чини. Так. Не. Мешая. Надо батьки тянуть. Так что назад. Ставим все назад. Ну, бачишь, я же сразу все не просчитаешь. Вот так вот. Трошки нижче будет, конечно. так рассчитать чтобы трос не мешал переключатели Что вон этот бляха муха я ее крутил ни нихера не крутится бля вот ну вот таких мелочек уже много времени уходит шел, опять круг. Хм. она проворачивается, блин Тоньше, так, если так, у нас будет так, значит, все у нас идет обогащение. сигнал ну десь примерно так может трос будет еще идти чтобы не зачепал сюда можно подтянуть трошки вот так его поставить Таким сигнал только раз хотя сигнал можно перевести на эту сторону удобнее сигнал ближний дальний. Но с другой стороны, повороты тоже надо показывать. И повороты тут удобнее. Тут что? включив свет, да и все. едешь переключил. В общем, оставлю на эту сторону, хай будет. Там уже при сборке она покажет, что удобнее, чем при езде, как она будет лучше, да будет какой-то хайку подобрать более получше старым тому отверстилось Рос. Так, ну все, в принципе, да. Нормально будет. Как-то. Помиримся, да. Так, теперь нам надо вторую эту, Тут повороты чистые тоже поставить все очень простенько тоже наверно проворачивается гайка там специальные гайки такие интересные они толстые Надо подбирать сейчас. Так, ну в общем, короче, осталось у нас ручку. Я кто-то сюда поставить. Ну, она тепленькая, хорошая. О, теперь она засохнет быстро будет классно можно ленточкой промотать кому як примерно примерно что у нас получилось вот примерно у нас получился такой руль Коли рама поставиться, поставиться вже передня вилка, тільки раз поставив и уже все готове. Провода підключиться. Ну, як-то так. Нормальок. мне подобається. А кому тоже подобається, ставим лайк, підписочка догоним вже таки до 5 тисяч підписчиків. Всім гарного настрою, до нових встреч.